школе и друзья, я с вами. У нас сегодня в эфире штормовое предупреждение, поэтому связь только так шалит. А, Итак, Юрий Поставничий, как я уже говорил, да, эксперт, руководитель конкурса российского конкурса «Твой ход», который посетил большую часть регионов нашей России и не понаслышке знает, как можно развивать не только экологию, Друзья, на самом деле всех приветствую. Я не займу много времени для того, чтобы мы могли немножко подумать над той тематикой, с которой будем работать. Не знаю, насколько эта история у меня будет хорошо загружаться, не загружаться. Будто бы у меня загрузилась не полностью, но так, здесь есть волшебный чат. Давайте попробуем для того, чтобы я понимал, все ли хорошо, услышать, не знаю, написать в этот чат, может быть, там, какие-то реакции, смайлики. Вот администратор печатает, хотя бы понимание есть. Слышно хорошо. Отлично. Надеюсь, будет и видно хорошо, но это не та история. Но это не факт, как говорится. Обрабатывается у нас страницы. О, отлично. Наконец-то все получилось.
На самом деле в презентации буквально 3 слайда. 3. Почему 3? Объясню. Как и в тематике, в целом, и в направлении, я не буду вам ничего показывать сверхъестественные картинки, которые можно найти всегда в интернете. Все, что можно найти в интернете, это история интереса, это история самого труда в целом, ну и, наверное, это история самого желания. Поэтому не будет никаких сверхъестественных, высоких, каких-то больших сообщений и так далее. Но поговорить с вами я бы хотел. Не закрывайте чат, можно будет где-то в каком-то моменте туда писать какие-то свои мысли, и это будет классно. Направление простое: экология, туризм и гостеприимство. Не зря направление это соединилось в одно. Не зря это направление является каким-то таким, единым звеном вообще в развитии любого общества. Ну, а теперь это 2 точки какие-то у Александра. Александра Губачева. Вот. Не зря эти 3 пункта: экология, туризм, гостеприимство, я назвал их как игла в яйце, яйцо в утке, утка в зайце. Меня зовут Поставничий Юрий, я являюсь руководителем конкурсного отдела всероссийского проекта «Твой ход». Также являюсь экспертом-наставником конкурса «Росмолодежь Грант». И немножечко о себе с точки зрения, с кем работаем, вообще кто такой, зачем я здесь, наверное. Давайте посмотрим. Буквально недавно мне сделали небольшой тренд с помощью моей трансформации моей фамилии. Вот, и начать, наверное, стоит с того, что меня называют душнильничий. Душнильничий, на что я говорю, что это не душно, а со смыслами. Все, что мы будем с вами делать, все, что мы будем с вами создавать, мы будем наполнять смысловой частью для того, чтобы в направлении нашего развития присутствовали не только действия, но и какие-то определенные смыслы. Мысли в голове в том числе. Второй пункт, вторая характеристика – это наставничий. Каждый шаг внутри направления выполняется совместно в ситуации поддержки. То есть мы с вами смотрим на наши успехи, обращаемся друг к другу, обращаемся ко мне, обращаемся к кому-то, кто может помочь еще дополнительно, соответственно, и обращаемся с конкретным запросом. С конкретным запросом, что нужно, зачем, почему, в каком смысле, в каком виде, чтобы эту ситуацию нам с вами разрешить и понять. И сделать максимально полезную историю в том или ином формате. Лайк поставничий. Все очень хорошо, все очень понятно. За хорошие идеи и мысли не жалко и лайк поставить. То есть мы оцениваем друг друга, наверное, с точки зрения идеи, но не для критики, а для того, чтобы поддержать. За хорошие истории развития, наполнения, дополнения и обновления в том числе, мы имеем право с вами каким-то образом сказать: вау, какой ты классный. Почему нет? Почему бы и да? И последняя такая, небольшая характеристика – это тусовничий. Любая наша история, деятельность и так далее, все, что мы будем делать, это должно быть сделано в позитивном русле. Мы с вами общаемся в направлении, наверное, улыбки, позитива и создания хорошей атмосферы внутри направления. Ну и самое главное, наверное, все-таки вам комфортно, другим комфортно. Это второй слайд. Помним, да, у меня их всего 3. 3, абсолютно 3. Ну и давайте, как вы думаете, у нас есть, я вернусь на титульный, он важный. У нас есть 3 направления. Экология, туризм, гостеприимство. И теперь надо попробовать соотнести
Экология – это игла в яйце, яйцо в утке или утка в зайце. Гостеприимство – это игла в яйце, яйцо в утке или утка в зайце. И туризм – это игла в яйце, яйцо в утке или утка в зайце. Попробуйте написать, не знаю, в чате по возможности эту историю, свои мысли. Экология, туризм и гостеприимство и распределить их по этим 3 пунктам. Что такое экология? Это игла в яйце, яйцо в утке, утка в зайце. Может быть, яйцо в утке – это гостеприимство. Попробуйте написать, для того, чтобы мы могли в этом случае. Там есть чат. О, Эмилия подключилась к нам. Эмилия. А Эмилия может голосом нам попробовать ответить. Да, я надеюсь, что сейчас связь и штормовое предупреждение в Уфе не попробуют снова накрыть нашу конференцию общения. Да, ребят, сейчас можете общаться. Я вначале как раз пыталась донести, что Юра не только организатор, да, так скажем, Всероссийского студенческого конкурса, но и очень долгое время он работал в столичной московской школе, бывший учитель математики, и самое интересное, что это человек, который подготовил не один десяток 100-бальников по профильной математике. То есть важно понимать, что Юра прекрасно знает, как устроен ваш мозг как школьников 8-10 классов, и, возможно, сейчас, да, он будет вообще казаться, мол, Юрий, поставничай, тусовничай, наставничай, ты вообще о чем, и почему ты нам взрываешь мозг? В Уфе сейчас вообще 4 часа дня, и что тебе от нас надо? Постарайтесь здесь как раз-таки расширить свою коробочку, потому что Юра умеет задавать нестандартные вопросы, но они всегда под смыслы. И вот это как раз-таки ваша встреча, да, ближайшие 40 минут, история про то, что как бы свою коробочку расширить. Поэтому я вижу, что сейчас у нас как раз-таки Даша и представители школы из Луганской Народной Республики тоже сейчас пишут свой ответ. Остальные также подключайтесь, потому что, еще раз говорю, у вас сейчас есть возможность напрямую пообщаться с экспертом, потому что не факт, что каждый из вас сможет попасть уже на очные занятия, которые у нас пройдет с 1 по 4 ноября в городе Уфа, и то есть всего у нас там будет 15-17 человек в каждом треке. Итак, школа 22 у нас написала, что гостеприимство – это игла в яйце, туризм – это яйцо в утке, а экология – это утка в зайце. Даша говорит, что немножко другая версия. Даже я уже немножко начинаю путаться. Даша говорит, что экология – это яйцо в утке, туризм – утка в зайце, а гостеприимство – это игла в яйце. У нас еще отвечает Щепарева Екатерина. Пока что, да, тоже вначале говорила, что Юра благодаря своей деятельности посетил, наверное, практически, не практически, а больше 70% регионов нашей России, их всего 89 у нас сейчас, да. И он как раз-таки от и до знает, то есть начиная от Калининграда до Сахалина, Камчатки, Владивостока, сейчас он вообще в Архангельске находится, что такое, что из себя представляет туризм в каждом регионе. И в прошлом году у нас была внутренняя, так скажем, экспертная премия, он стал победителем в премии «Самый перелетный эксперт», то есть тоже такое говорящее название, поэтому у нас как раз-таки ждем, когда Даша, точнее Екатерина. Там даже несколько, так, Эмилий, микрофон выключился. Мне кажется, эта программа просто намекает, чтобы Эмилия уже перестала говорить. Ариана пишет, что это экология, это игла в яйце. Да, экология игла в яйце, причем получается так, что 3-4 версии, все они разные. Так, ага, туризм – это яйцо в утке, экология – игла в яйце, гостеприимство – утка в зайце, говорит Екатерина, да, написала? Угу. Так, еще Александр, вот аж даже несколько пользователей пишут. Немножечко поговорить, наверное, пока вы делаете свои ставки, свои, как говорится, вариации,
Эмилия слышала, да, что у меня всего 3 слайда? Да, я слышала, я не удивлена. Это просто Да, Юра. да, потому что здесь больше история, наверное, про подумать, нежели чем про посмотреть. Я очень часто, ну, чтобы для вас, ребят, было понимание, очень часто могу что-то показывать, но это остается мимо, проходит мимо нас, если это нас не зацепило. Все, что возможно найти, это вы можете найти и сами. А вот мысли, которые у вас в голове, никто найти не может. Поэтому мы немножко расширяемся, и ну, какое-то размышление должно произойти сегодня чуть-чуть буквально. А, Вообще, почему все 3 направления, они вместе связаны? Экология, прежде всего, это не только природа, не только красивые, красивые парки, какие-то заповедники и так далее. Экология – это в целом, да, забота о мире в природе, вот как пишет Павел. Это правильно, это правда так. Это забота о том, чтобы, в частности, не было мусора какого-то в том числе, не было истории с точки зрения бережного отношения, наоборот, да, нужно относиться бережно и к себе, и к природе. Жить в каком-то, может быть, в синтезе, в какой-то истории совместной деятельности. Ведь природа, она же тоже зависит и от нас, а мы зависим от природы. Если мы говорим про школьные части, про школьные истории, иногда спрашивали. Вот я как школьник, как ученик, всегда спрашивал, если не будет деревьев, не будет зелени, что произойдет? И существует такой фильм, прекрасный фильм, документальный, но он фантастический. Да, Земля без природы через 1000 лет. Если мы остаемся с вами в загрязненной среде, то это означает, что жить нам становится тяжко, и жить нам становится скучно, потому что везде все серо, некрасиво, везде все становится не наше, и, соответственно, мы считаем, что ну, какая-то жизнь не такая, к которой мы привыкли. Давайте мы вернемся немножко к игле в яйце, яйце в утке и утка в зайце. Есть предложение о том, что туризм – это утка в зайце, гостеприимство – яйцо в утке, экология – это игла в яйце, туризм – яйцо в утке, гостеприимство – утка в зайце, экология – снова игла в яйце, утка в зайце, гостеприимство – это яйцо в утке. Ну, на самом деле, очень странная, да, история. Как можно сравнить вообще и почему это возникло здесь? Давайте расскажу. Игла в яйце. Игла в яйце – это мусор, который не должен находиться в этом элементе. Игла в яйце – это то, что мешает полному, ну, хорошему развитию в целом. И так как у нас очень много с вами мусора, который остается буквально там на улицах, фантики и так далее, то игла в яйце – это и есть экология. Это олицетворение экологии, когда происходит в природу внедрение каких-то искусственных связей, и когда происходит в природу внедрение тех технологий, которые нарушают ее естественность. Очень часто проектирование, когда рассказывают ребята нам свои проекты, как экспертам, мы слышим, что вот у нас грязно, у нас очень много деталей, которые надо поменять, все меняем, все надо, я не знаю, там все заводы закрыть, все, что происходит в этой жизни, связанное с природой, надо быстро, срочно изменить. Но самое главное, нужно помнить, что мы не супергерои, и потихоньку мы можем с вами экологию немножечко восстанавливать. Вообще экологически устойчивый образ жизни – это та история, когда мы используем переработку, мы используем знаете, наверное, особенности экоприроды
экологичны там ручки, да, какая-то мебель. Жизнь в стиле эко – это история, ну, такая называется, знаете, ресайклинг. Нельзя сейчас называть такие слова, но это те слова, которые характеризуют переиспользование, переиздание. Буквально 24 июня, ой, у меня куда-то пропала камера, видимо. Буквально 24 июня в городе Санкт-Петербург одна из студенток небольшого вуза представила перед достаточно высокопоставленными лицами свою коллекцию. Коллекцию из одежды апсайклинг. Да, в стиле апсайклинг, что это означает? Она взяла раздаточные какие-то мерчевые штуки, футболки, рубашки, вот выдавали на форумах. Она это все взяла, перешила и представила красивую историю, как, ну, в том числе в стиле эко. То есть не выкинула просто ткань, не выкинула все, что ей надавали с точки зрения интереса, там, ну, это уже все не мое, я выросла, это мне не нравится, это уже лежит 1000 лет. Она взяла и переделала, и сделала хорошую, шикарную коллекцию своей одежды. Эта коллекция помогла ей выйти на новый уровень. И это одно из направлений, в том числе проявления экологии, экологичной жизни, экологически устойчивого образа жизни, в частности. Очень часто говорят о том, что необходимо преобразовать свои какие-то футболки, не знаю, да, кастомизация называется. И вот разрисовка какими-то акриловыми красками своей одежды, например, да, это история позитивного изменения внутри экологии любой жизни, любого человека. Почему? Потому что техническая история, то есть испарение на заводах при украшении футболок, например, это нарушение экологического состояния природы, да, чистой экологии. Нарушение того, что идут испарения, сливы, технические особенности какие-то, направленные на загрязнение природы, в частности. Когда мы говорим об экологии, хочется еще, наверное, здесь сказать про продукты питания, про деревья, которые мы высаживаем, про цветы, про растения. Очень часто на улицах у тех людей, которые держат какой-то бизнес в сфере общественного питания, например, у кого есть летние веранды, летние кафе, они стараются высаживать цветы, стараются высаживать какие-то особенные растения, которые позволяют, сделать это место красивым, спокойно, чисто дышать. Это тоже одно из проявлений экологии. Если тут, может быть, не знаю, там надо одно слово написать буквально, если тут люди, которые знают или видели, что в их магазинах могут продаваться биоразлагаемые какие-то пакеты, еще что-то, может быть, там тарелочки, ложечки одноразовые. Если вы видели в магазинах, я вот зачастую, там, знаете, в Магнит заходишь, это массовая такая какая-то штука, да, и в Магните есть пакетики, написано биоразлагаемые или переработанные продукты. Вот. Видели ли вы такое? Угу. Я вот тоже думаю, что многие из вас могли это видеть. Это тоже проявление как раз-таки экологии. Это тоже проявление экологически устойчивого образа жизни. То есть это введение в нашу жизнь материалов, которые, наверное, уже были использованы или помогают не загрязнять. Даже если, какой-то гад выкинул в лесу после шашлыков тарелочку, то эта тарелочка быстро биоразложится, нежели чем пластиковая история.
Переработанные материалы, они намного эффективнее помогают нам понять, насколько классно сохранять природу. Очень часто сейчас тренд в развитии вообще, в принципе, личности, в развитии школьного образования макулатуру сдавать. Это было когда-то там 1000 лет назад, и сейчас это возвращается вновь. Почти в каждой школе собирают макулатуру, почти в каждой школе собирают крышечки. Волшебная история, когда сдайте батарейки, спасем ежиков. Да? Это важно, это классно. Да, вот вы сдавали, все верно. И вы знаете, я буквально вчера узнал, что ребята вот собирают где-то в Сибири, собирают такие вот, ну, вредные одноразовые не батарейки, а именно, ну, заряжаемые устройства, и из них их перерабатывают, их просто выкинул кто-то, да? Они их перерабатывают с точки, ну, там, разбирают, смотрят, чтобы контакты не, там, ну, не запалились, да, чтобы контакты какие-то там сохранились, и создают из этого Powerbank. То есть, перерабатывая то, что выкинули, они делают новый продукт. И вот то же самое и с макулатурой, с крышечками, батареечками, все с этой частью. Это направление экологии с точки зрения развития, оно очень сейчас, наверное, в голове у каждого. Ну и давайте, наверное, все-таки перейдем ко второй части. Почему я говорю про игла в яйце, что это экология? Ну, потому что это нарушение так называемого целостного состояния природы. Не рождается яйцо внутри с иглой. Игла – это тот мусор, который у нас есть. Следующая история – яйцо в утке. Яйцо в утке – это туризм. Это, правда, туризм. Теперь вопрос, почему? Потому что утка – это та птица, которая улетает, прилетает и так далее, как у нас есть в голове, ну или вообще в обществе фраза «утки улетают на юг». Да? И вот утка – это та перелетная история, та перелетная птичка, которая любит тепло, любит вообще для себя свои условия качественные, хорошие. И трендов в туризме достаточно много. Как сказала Эмилия, я человек, который, правда, посетил достаточно много регионов нашей страны для того, чтобы посмотреть, вообще я люблю региональный туризм, чтобы посмотреть, какие города, кто как живет, где какие элементы он создает. И вот наше с вами проектирование, если, да, для многих, кто встретится со мной лично, мы с вами будем в том числе говорить про туризм. Но большей части туризм внутренний. Внутри региона. Как сделать так, чтобы в регион приехали и могли посмотреть. Я когда приехал впервые в Республику Башкортостан, для меня возник большой-большой, ну, наверное, коллапс внутри в голове. Это большая республика с безумно красивейшими местами. Но я раньше про нее не знал, но вот благодаря нашим коллегам мы, соответственно, я познакомился с Республикой Башкортостан, с Уфой. Ну и у меня есть незакрытая история, которую я хочу все-таки когда-то закрыть, чтобы немножко поездить подальше от Уфы и вообще от района, да, муниципального, куда-то в какие-то города и населенные пункты, чисто как туристически, посмотреть традиционную башкирскую кухню, посмотреть традиционное жилье, посмотреть музеи маленьких городов, которые сохраняют в себе какую-то вот эту нотку тепла и нотку волшебного башкирского уюта. И вот туризм внутри, мы с вами будем говорить как тренд развития, как тренд направления, существует разный. Первый туризм – это так называемый дикий туризм, дикие условия. Да, вот, например, в частности, в Республике Башкортостан, правда, можно выйти в такие места,
природы, дикой природы, и это такой цифровой детокс. Люди оставляют телефоны куда-то за пределы некоторых там мест цивилизации, так скажем, да, они отключают без все Wi-Fi, все интернеты свои же там, да, все интернеты, хорошая фраза, вот, и берут, уходят, ну, в такую тишину. Даже существуют отели, которые, ну, говорят, что у нас нет Wi-Fi, мы работаем без интернета. Второй тренд в туризме – это зона дискомфорта и аутентичный опыт. Буквально в Ярославской области у меня… у нас говорят, что Башкирия – маленькая Швейцария. Это все из-за прекрасных видов. Это правда так, это правда классно. Приезжайте в Красный Ключ, у нас очень красивый родник. Вот. Я себе записываю эти места. Кстати, вот Шиханы, да, правильно я говорю? Правильно, нет? Юрий, я тоже записываю эти места, в которых ты хочешь побывать. Мне кажется, я организую. Я буду лучшим туроператором. Да? Вот, Шиханы, да, там так красиво, с Губаревой классом. Угу. Ходили в музей краеведческий, очень интересно. Это классно. Губачевой, ага, Сашей, так. Это классно, потому что любые сохранения традиционной вообще культуры, опять же мы говорим, да, про туризм, и он тесно связан с экологией. Потому что места красивые показывать надо. Благодаря красивым местам возникает туристический спрос. Люди любят природу, люди любят люди любят смотреть на красивые места. Это тоже в том числе экология и сохранение ее. Так вот, тренд развития туризма, зона дискомфорта, аутентичный опыт – это, ну, когда ты приезжаешь, и это непривычная для тебя среда. Буквально недавно я был в Ярославской области, когда-то ездил на защиту грантового конкурса, и там был палаточный лагерь. И когда мне предложили, я такой, да вы что, палаточный лагерь, я в палатках жить? Да ну нет, никогда. В итоге нам сняли гостиницу, но приехав именно на территорию самого вот природного вот этого парка, где стояли палатки, я такой, я остаюсь жить в палатке, я выхожу из своей зоны комфорта, я смотрю на природу другими глазами, я смотрю на некоторые путешествия уже с другой стороны. Существует такой еще тренд в туристической среде, это путешествие как забота о себе, то есть спокойствие. Какие-то выходы за пределы, ну, непосредственно для себя, за пределы нашей квартиры, нашего дома, нашего города и так далее. То есть что мы делаем? Мы уходим на небольшой промежуток времени для того, чтобы выспаться, для того, чтобы подумать о том, кем я хочу стать. Например, да, на выходе в 10 классе, когда есть лето, я вот, например, думал, кем я хочу стать, зачем мне это. Я думаю, что так или иначе мы все к этому придем. До сих пор иногда мы думаем, кем я хочу стать, кем хочу стать впереди. Еще одна история. Вообще, ну, основных трендов это 5, это путешествия осознанные. То есть мы изучили изначально, что у нас есть, построили себе туристический маршрут и поехали по этому маршруту автоматически. Прежде чем ехать в какой-то регион, я всегда начинаю искать информацию. Я начинаю искать информацию о том, что там есть в этом регионе, что можно посмотреть. И строю себе маршрут по свободному времени. Туда я хочу и еду, соответственно. Ну и есть такой, знаете, 5-й тренд. Он, не знаю, ну прям приятный, абсолютно приятный. Это называется ностальгический туризм. Это когда ты приезжаешь, ты был уже в этих местах,
но ты приезжаешь туда снова и снова. Вот я был в Уфе, ну как будто бы что мне там еще делать? Но я приезжаю в Уфу с каждым разом с приятной мыслью, что я не все еще посмотрел. А вот это я видел, ой, а ничего себе, а тут перекрасили скамейку. А вот здесь вот для меня это новый аспект, я такого не знал, никогда не открывал в себе. И это ностальгия, когда ты и новое увидел, и старое вспомнил. Буквально однажды я приехал, когда в Уфу, идем вечером, гуляем, красивые фонари и так далее. И где-то вот в арке, в переходе, то вот этот тоннель, красивая стена, расписанная просто до невозможности. И я говорю, почему вы от меня это скрывали в первый раз, когда я приехал? И вот девочки, которые со мной ходили, как раз Эмилия, то одна из тех людей, вообще Эмилия, человек, который открывал для меня Башкирию, вот, да, Республику Башкортостан. Я говорю, почему вы от меня скрываете всю красоту? Вы ее прячете, что вы с ней делаете, куда вы ее деваете, Мы ее почему? дозированно тебе выдаем, Да, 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 вот. И это на чтобы ты самом деле каждый раз классно. приезжал к нам с новыми желаниями и впечатлениями. И это очень классно. И вот туризм, когда мы будем с вами работать в направлении туристическом, с кем будем работать очно, я думаю, что у нас с вами получится разработать какие-то классные проекты, которые будут направлены на развитие туризма, в том числе и Республики Башкортостан, да, или своих мест. Ну и последнее направление – это утка в зайце. Зайчики, они милые, они теплые, уютные. Зайчики – это те, кто в сказках показываются как приятные, классные, с длинными ушками, плюшевые, замечательные. Это как раз ассоциация с гостеприимством. Гостеприимство – это и кухня, это и быт, это и традиции, это вообще навык приема. Могу однозначно сказать, что Республика Башкортостан умеет принимать. Причем просто принимать душевно. Когда говорим мы о проектировании с точки зрения гостеприимства, важным аспектом является, что останется у человека после визита, ну или посещения вашего там места, там, куда вы его зовете или куда он приехал. Когда я приехал, например, там, вот в Ульяновск, город Ульяновск, я смотрю, а люди-то грустные. Они грустят, потому что о них никто не знает. Они готовы принимать, хотят приглашать к себе, но в современном мире у нас звучат большие города только. Точно так же, как вот я приезжал на форум, господи, я забыл, территория. Эмилия мне сейчас подскажет, это форум для ребят, для школьников. Эмилия зависла. Так, может быть, кто-то был. Школа, да. В общем, я работал со школьниками как раз в направлении вообще принципе социального проектирования в Уфе и узнавал, откуда эти ребята. Из маленьких городов, и мне было так интересно, потому что в каждом городе есть своя особенность. И гостеприимство – это общее широкое понятие, в том числе экологии, в том числе и туризма. Является основным пунктом в голове у каждого человека, что это все не связано. Но мы с вами будем это пытаться связать в единую историю, показать, что
Все достаточно тесно переплетено. Экология – это забота о природе. Туризм – это забота о себе для посещения новых мест. Гостеприимство – это забота о других. Везде звучит слово «забота». И только в синтезе этих трех направлений мы можем получить хороший, качественный, большой результат. Наверное, такую лекционную часть я завершаю. Хочется напомнить вам о том, что по итогам реализации первого этапа каждому участнику необходимо записать видеовизитку, в которой будет как раз и презентоваться проектная идея, направленная на по тому или иному направлению из фабрики компетенций. В частности, наше с вами направление экология, туризм, гостеприимство. Все свои проектные идеи вы представляете в видеовизитке. Она является в формате видеоролика до 2 минут. До 2. Должна отображать наиболее как раз значимые аспекты вашей вот этой работы, проектной деятельности. Эмилия поймала интернет где-то. Да, мы очень рады видеть, мы завершаем как раз. Значимые аспекты. Форум «Территория роста» назывался. Да, форум «Территория роста». Вот, я вспомнил, у меня территория счастья, территория смыслов, территории, да, все на одной территории. И вот ваши видеоролики должны быть, возвращаемся к нашим видеороликам, они должны быть, показывать актуальность инициативы, востребованность, цели, задачи, целевую аудиторию, в частности, на которую направлен проект, и ожидаемый эффект. То есть, что должно с людьми произойти, если вы реализуете свою проектную инициативу. Есть технические требования. Это разрешение как раз видео, это в положении прописано у вас, не менее 1920 на 1080. Горизонтально, вот как мы с Эмилией сейчас по-разному, вот Эмилия вертикально, а я горизонтально. Вот так, как я, надо делать, не как Эмилия. Не делай как Эмилия, делай как я, да? Вот. Не менее там 20-25 кадров в секунду, то есть ловите там хороший, соответственно, видеосъемку, пропорция 16:9. Есть определенные форматы видео, которые допустимы. Это традиционный формат, это формат MP4. Это простая съемка. Вот. Ну и не менее 80, важный аспект, не менее 80% времени вы должны быть в кадре. Вы представляете себя. Видеовизитка – это вы и ваша проектная инициатива в рамках направления. Обязательно заставочка, название, как ваши инициативы, о вас информация. Вот как я, видите, на первом слайдике есть мои фамилия, имя. Вот, у вас тоже фамилия, имя, отчество, откуда вы, школа, название проектной инициативы. И вот только по итогам рассмотрения видеовизиток, поэтому качественно подготовьтесь, осуществляется отбор участников как раз на этап номер 3, где мы с вами встретимся с 1 по 4 ноября на базе Акмулинского университета. Я очень надеюсь, что мы с вами встретимся, что те, кто подключились, как раз и сделают качественную видеовизитку, пришлют ее нам, и мы с вами будем работать в направлении экология, туризм и гостеприимство. Видеовизитка должна быть размещена на любом ресурсе, социальной сети, облачных хранилищ и так далее. И вы должны будете направить ссылочку до 24 октября на электронную почту fabrika@bspu.ru. Это все есть в положении. У меня есть такая классная просто фразочка. Я думаю, что по-любому будет чат, да, Эмилия? Да? Есть, по-любому будет чат ведь, да, с этапом номер 3. Будет чат, я уже знаю, что ты хочешь сделать. У меня, да, вообще в конкурсе, я вижу в твой ход, в конкурсе у меня есть стикер-пак, мне сделали участники. Вот, там есть один из волшебных стикеров. Читай положение. Вот те, кто правильно прочитает положение о фабрике компетенций и участие в этой фабрике,
конечно же, и встретиться с нами, все вместе мы поработаем классно по направлению экология, туризм и гостеприимство. Мы взорвем все мысли школьные, не школьные, что мы можем реализовать с вами, что мы можем обязательно сделать своими силами, так, чтобы не зависеть ни от какого-то там человека сверху, взрослого. Мы можем попробовать сделать самостоятельные, классные истории. На этом я завершаю. Передаю Юра, слово спасибо Эмилии. большое. Да. На самом деле, ребят, я, к сожалению, сейчас не вижу чат. Юра, можешь подсказать, вопросы были какие-то от ребят? На самом деле вопросов нет, но ребят тут Мгм. делились местами, которые надо посетить точно. Да, это я Вот. читала, Да, и прям записывала тоже себе. Алина написала, что обязательно сделают видеовизитку, чтобы встретиться с нами. Хорошо. На самом деле, я скажу так, ребят, Юра очень сильно поскромничал. Он, на самом деле, у него бэкграунд касаемо развития туризма, гастрономии, индустрии, гостеприимства и так далее, она гораздо шире, чем есть. Он был несколько раз участником, даже частично был организатором гастротуров по регионам. Он про это не рассказал. Он вам не рассказал про то, как он дегустировал крабуреки на Сахалине и так далее. То есть он это все оставил как раз-таки на тот момент, когда вы Научный этап. очно. Да, Все абсолютно верно. верно. Все верно. И поэтому здесь тоже, наверное, прокомментирую, понимаю, что у нас есть ребята, кто уже были на предыдущих подключениях. Скажу, что на самом деле вот та ваша инициатива, то, что вы планируете, да, может быть, у вас сейчас, когда вы общались в рамках сегодняшнего занятия, появилась какая-то идея, что, ой, прикольно, я бы хотел там у себя создать, не знаю, мастер-класс по изготовлению какого-то местного блюда, да, например. Да. И окей, сейчас к вам пришла эта мысль. Записывайте, да, вот элементарно, вот так вот, может. Микрофончик. Спасибо. Да. Мне кажется, это просто программа намекает, что пора заканчивать, потому что дальше у нас Максим Косенко следует, другой эксперт. И как раз-таки положение о проведении конкурса, о технических характеристиках, которые должны быть в видеовизитке, есть у представителей нашего проекта в ваших школах. Поэтому обратитесь ко взрослым, кто непосредственно вас направил к нам, да, сегодня участвовать в рамках онлайн-недели. Они вам расскажут, помогут, подскажут, что как сделать. И поэтому, конечно же, здесь Юра правильно сказал о том, что на основании того, насколько вы сможете продать себя и свою идею в этой видеовизитке, будет, по сути, зависеть то, вы, так скажем, будете приглашены на очное участие, либо нет. Поэтому здесь прям максимально постарайтесь, потому что именно ваше искреннее желание, горящие глаза и вот эта неуемная энергия что-то новое увидеть, познать и так далее, она, наверное, будет решающей. Это такой легкий лайфхак от меня. Ну и, конечно же, Юра, во-первых, я зафиксировала все места, где ты хочешь теперь побывать. Постараемся, да, такой виш-лист, как бы Башкирия, солнечная Башкирия, гостеприимная. Это Мы опасно. будем... Это очень опасно. Мы постараемся это сделать, и, соответственно, встретимся, ребята, с вами уже 1-4 ноября. Юр, спасибо большое, что нашел время сейчас, сидя в Архангельске, подключиться к нам. Поэтому тебе хорошего очередного полуфинала твой ход. Юра, если что, последний месяц, наверное, точно уже не был дома, потому что он там Хабаровск, Чебоксары, Да. Архангельск, Армавир, просто по всей стране путешествует. Ну и до скорых встреч. Всем пока-пока. Всем большое спасибо. Пока-пока.